Так, друзья, все выше и выше поднимаемся. Ух. Так. Сейчас идем. Ну, конечно, боюсь. Здесь вон как. Здесь как будем. Обрывы прям, да. Так, не вставай. Это то чувство, когда Керчь вообще полностью как на ладони. Ветер только сильный, очень сильный. Я загадаю желание. Конечно, загадывай желание. Это ж надо. Вот так вот. Красота такая. Саня, привет. Не стекло. Тебе нравится здесь? Угу. Хорошо. Сейчас подожди, я еще покажу вот здесь. Вот. Так. Я не знаю, что это. Обманывать не буду, потому что здесь ничего не написано. Поэтому что говорить, если не знаешь. Сейчас буду показывать красоту. Потихонечку ведем. Немножко с другого ракурса покажу Крымский мост. Так. А вот он, Крымский мост. Сейчас мы его приблизим. Мама, забирай свет и цветок, мам. Танька, Рядом. скажи привет. Дай-ка я Привет. твою моську, подожди, уменьшу. Ты у меня такой огромный тут получаешься. На, мам. Мама, на. Ты мне цветочек даешь? Да, я подарил тебе. Даю. Давай. Спасибо. Он рядом падает. Такая красотища вообще. Это Крым, друзья. Так, сейчас поедем смотреть. Вот туда обелиск. На Кремль, ребят. Все, погнали. Ну давай, выводи меня по тропинке. На гору там и вот туда. О, забрались. А с горы теперь... Ой, мамочка, спуститься. У меня еще такие шлепки скользкие. Веди меня, сынок. Давай. Обрывы кругом. И вот такой вид. Смотри, давай туда. Не, мы туда не будем спускаться. Пошли просто по тропиночке и вниз. И вниз, вот туда к дороге нам надо выйти. Все, выходим. Да, стой. Стой. Не, конечно, все понимаю, но теперь-то надо спуститься. Подожди, главное не горячиться, у меня вообще скользкие шлепки. А тут, конечно, очень-очень крутой спуск. Да. Ага, поймала. Друг друга ловим. Тихо, подожди. Подожди. А кому смешно, а? Угу. Сейчас вот, да, у меня саночки, да, с горочки. Ох, идем. Все, прибыли. А мальчиков мы обогнали. Ветер тут такой, что вообще сносит просто. То ли это сегодня, то ли всегда, я даже не знаю. Но ветер очень сильно. Не знаю, как будет слышно, не слышно голос.
иначе, когда ты находишься на огромной горе. Пойдемте посмотрим, почитаем. Вы представляете, друзья, какое вообще это место силы? Даже вот идешь и реально осознаешь, что несколько веков назад, да, даже не веков, а тысячелетий, здесь уже были люди, жили. Это просто невероятное место силы. Мне кажется, вообще вот в такие места надо выбираться, просто заряжаться этой энергией. Здесь тут немножко почитаем. Привет, моя кнопка. Так, давайте почитаем. Мама. Так. Я зачитывать не буду, кто захочет прочитать, что здесь написано, на паузу и читайте. Тех, у кого нет возможности приехать, все это посмотреть, можно ознакомиться здесь. Давайте так поближе. Побывав однажды в таких местах, наверное, уже больше никогда не забудешь вот этого вида, этого ощущения. Так, центральный северный раскоп. Еще телефон разряжается, я на телефон съемку делаю, друзья, поэтому, возможно, все не удастся сегодня отснять, но ничего страшного, вернемся сюда в другой день. Вот смотрите, ребят, вот эта старинная лестница, видите, как она сохранилась, каменная. Видишь, Танюш? Вот она. Да. Помаши ручкой. Вот. Сейчас мы пошли вот туда поднимемся, на самый верх. Не страшно? Не страшно, мне плохо. Страшно и плохо. Страшно чуть-чуть, да? Ой, какой здесь ветер, здесь вообще сносит. Видишь, он там прятался. Так, друзья, к сожалению, не могу все сейчас рассказать про это место, потому что очень сильный ветер, как я уже говорила, прям забивает, невозможно ничего говорить, а съемку веду на телефон. Саня, жди нас, мы сейчас будем подниматься вот туда, на самый верх. К обелиску пойдем. Привет! Папа, папуля! Папуля! Но перед тем, как наверх подниматься, я тут увидела еще один стенд. На нем тоже что-то написано, надо пойти показать. Я понимаю прекрасно, не у всех людей есть возможность приехать, посмотреть, изучить. Так, вот так. Будем поближе немножко. Друзья, кому интересно, там еще, кажется, вход в пещеру, что ли. Сейчас пойдем посмотрим, что там. Я не знаю, наверное, в одно видео у нас это все не вложится. Да, там вход в пещеру. Сейчас пойдем. Конечно, пойдем. Пошли, давай руку. Сейчас будем как-то подниматься. Я, правда, даже не знаю как. А я еще по одаренному сегодня одела на себя шлепки. Да еще и на платформе. Поэтому мне вообще... Ну, как бы не совсем планировали сюда посещение. Но
Уже раз выбрали, значит, надо снимать. Ой, мамочка. Саш, мы с тобой идем. Да, мы идем. Нас интересует вот эта пещера. Давай. Так, у меня еще и телефон разрядился. Но это уже вообще предел мечтаний. Ай, как же туда наверх-то добраться. Вот, все. Говорю, надо начинать заниматься физкультурой. Эх, еле идем. Ну что ты? Посмотрел что-нибудь? А что это за пещера, Сань? Ага, у тебя скользкий. Ты бы знал, как я себя чувствую в своих шлепочках. Ну, значит, сяду на попу и поеду. Представим, что снег. Слушай, а туда даже страшно заходить, ребят. Даня, Дань, давай-ка ты туда не ходи. Я позаглядываю, там поснимаю вот так. Мама, кушать. Стой, не ходи, говорю, а если рухнет? Не надо туда ходить, ну как это не рухнет? Там такая пещера вообще просто. Вот здесь стой, вот здесь стой. Сейчас я гляну. Вот так. Ой, мамочка, а сколько здесь мусора? Так кто ж вообще мусора-то столько понаносил? Да. Приходится успевать. Мелкого хватать. Ай, за руку подожди. Главное, конечно, не сорваться. Я не... О, -1. Да? Поднимайся. Да, очень смешно. И кубарем, да? Подожди. Керчь поснимать с этой стороны. Чего тебе? Ну, конечно, уже вон колючки какие-то везде. Поднимаемся. Так. Вот. Да. Дай руку. Мы сейчас это все поснимаем вот так сверху. Пошли обойдем с той стороны. А, вот смотровая площадка. И к обелиску мы подходим. Вот так. А у меня телефон разряжен совсем. Сейчас, друзья, кажется, рубанется. Блин, ну ничего страшного. Я сюда обязательно еще приеду. И обязательно поснимаю еще раз все приключения на горе Митридат. Это, пожалуй, одно из самых таких прям, не знаю, значимых событий за последние несколько дней. Я попрошу папу туда пойти. Это реально очень круто. А давай дотронемся до этого дерева и загадаем желание. Давай, пускай это будет наше дерево желания. Давай. Я хочу, было очень много и было очень много идей по кругу и шоколадки, все. Ага, шоколадки и идеи, да? А идеи какие, про путешествия? Отлично, будем много путешествовать. Ну, я, наверное, то же самое хочу. Давай. Привет! А вон наша Аня. Аня, как ты сюда забралась первая? Мы пока сюда дошли, все это очень тяжело. Мама, Нет, нет, нет. Да. О, Данила на меня ругается. А здесь вообще-то, если что, опасно. Огонь вечной славы зажжен 9 мая 1959 года. Подержи, Данюшу. Так. В память о воинах, погибших в боях за освобождение города Керчи и Крыма от немецко-фашистских захватчиков 1941-1944 года. Вот так, ребята. Пошли выберемся. Очень сильный ветер, да, прям очень сильный. Пошли вот сюда. Пошли. Посмотри, какие камни, да?
Вот такие мы молодцы. Ну что, пошли туда на тропинку выходить? Да. Пошли выходить на тропинку. Мы уже тут потерялись даже, если честно. Ну вот. Люди ходят, смотрят. Где-то наши мальчики потерялись. Они вон еще все по городищу ходят. Далеко от нас. А мы уже тут